Саляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. В один из дней соседи не поделили землю и поругались между собой. Много страшных слов, обидчивых выражений было сказано. И один сосед оказался особо обидчивым. Тут ему пришла в голову идея: вырую я яму, и когда сосед будет идти по своей тропинке, он попадет в эту яму и вспомнит меня, и обратится ко мне. И с этими мыслями посреди ночи он вышел со своей лопатой и начал копать. Пока он копал эту яму, он представлял, что сосед будет идти, падать в эту яму, пораниться и пожалеет о том, что он сделал. Копая, с этими негативными мыслями, наступает утро. И только утром этот горе-копальщик понимает, что он скопал настолько глубокую яму, что из этой ямы ему уже не выбраться. И никто не знает, где он. Единственный, кто может ему помочь, это сосед, на тропинке которого он начал копать эту большую яму. Осознав это, поняв свою глупость, он начинает взывать к своему соседу: «О, сосед, помоги, никто, кроме тебя, мне больше уже не поможет». Сказав, он понимает, что злоба, она приносит только злобу. Как говорится, не рой чужому яму, иначе сам туда попадешь. Так и в жизни получается. Пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, нас обучает в одном из своих советов: умейте прощать. Умейте прощать и не держать обиду. Если не умеете прощать, то не ждите, что и вас простят. И не только люди, а Всевышний Аллах Тааля. Именно тот, кто умеет прощать, получит прощение от Всевышнего, от Аллаха Тааля, от Творца. Давайте будем с вами обладателями этого качества прощения, и получим прощение Господа миров. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.